Друзья, всем привет! Вот такой вот корч приехал. А4, да, тут даже на крыле написано. Правая на А4, блин. Вот, приехала машина со стуком в моторе. И подумалось изначально о маленьком давлении, как бы масла. Стук, в принципе, такой не то, что единичный, да, а такой рокот как бы присутствует. Но мы еще вот не снял, как обычно, видео заранее со стуком. Вот, разобрали. Посмотрели. Причем это уже практически еще один шестнарь был, 16-клапанный. Вот, это 8-клапанный мотор. Вот. Там начало жрать гидрокомпенсатор. Ну, а здесь его полностью прогрызло. Я не знаю, вы такую видели или нет. Я лично первый раз вижу. Вот он у нас распредвал. И вот такая вот тут фигня. А вот он, гидрик. Прогрызла насовсем. Вот он и шлепал. В моторе, конечно, теперь стружка. Куски, наверное, куски металла. Сейчас будем менять распредвал. Так, что делаем? Че, вон так поставить сюда, бля.
заводится странно. Вот, сейчас будем суперкорчи заводить. Первый раз. Без склеек и монтажа. Давай. Огонь! Блять, вот это зарядка сделал. Все, друзья, всем пока. Не ломайте.